моем дворе. Ты канал выбрать, что ты ждал, блядь? Андрей, я говорю, в моем дворе еще раз пожалуйста. Я попачу. Брось, брось ее. А, вот я не буду, блядь. Еще. Это бы кровь не тече. Это бы мозги вытекают. Ой. Я в моем дворе. Ты меня вот знаешь. Там. Видишь? Ты меня знаешь. Вот там. Я тебе сказала. Ты меня знаешь. Я тебе сказала. В моем дворе. Ты не будешь никого трогать. Она хотела так сказать, блядь, еще, блядь. Не трогай меня, нахуй. Ты взлетай, это... там, сука, ебалась! Ебалась! Все, короче, вот ты на маму. Это я тебе сделала. Вот это я тебе сказала, в моем дворе. Заботку я убью, нахуй. Ты поняла? Охуеть! Брось я еще кофе. Брось, говори, брось. Нет, в моем дворе ты не будешь ничего делать. Оля, она начала тоже, блядь. Не так я сказала, говорить. Брось, и мы говорим, не было. А зачем ты меня тоже так бьешь? Я тобы не было. Ты за твои слова должна отвечать. Брось а ее. Я тоже должна... Я не брось ее. Слова отвечать. Мы с Витальком ебались, а она пришла нахуй. Я тебе говорю, это пиздец. Все. Сейчас буду биться, блядь. Ой. Сука. Алена, ну начнутся когда-то припадки. Ой, начинается когда. Ты что, блядь, дебилка, блядь, или что? Я на... тебе сказала. Оля. В моем дворе ты нихуя делать не будешь. Ты поняла или нет, блядь? Давай, давай. Я тебе сказала. В моем дворе. Брось ее, сука. А нахуй, она мне. Мне мусора тут не нужен. Брось ее. Да не будет мусоров никаких, тё. А Виталька ебалась, сука. Я тебе говорю, в моем дворе ты делать нифига не будешь. Что тебе давать? Вызвать мусоров, чтобы нахуй скрутили. Не трогай, я тебе с вами говорю. Вот там выйди, тягай ее, как хочешь. Но... Барышня, я вам говорил, не лезьте к этой женщине. Она опасная. Она цыганка. Ты, блядь, за Виталька взялась, нахуй, ты, блядь. Это цыганка, она ебанута. Ты за Виталька взялась? За деньги, я нахуй, тебе скажу, блядь. Какие деньги, кому они нахуй? Она знает об этом, прекрасно. Все, Виталька, деньги, нахуй. Да, не, я сейчас ебусь. Моим дворе.